Приветствую вас, мои дорогие. Давайте сегодня посмотрим такую тему. Что стучит, гремит, на пороге стоит. Какая информация идет для вас от высшей силы? Что стучит, гремит, на пороге стоит. Что вам нужно знать о вашем будущем? Две женщины здесь будут в ближайшее время. По тройке пентаклей это может быть связано с работой, с вашей какой-то социальной деятельностью. Либо это родственницы. Здесь понадобится от вас помощь. Здесь, скорее всего, будет какой-то пикник, все, что связано с хлопотами, встречами. Но это, знаете, такой расчет. То есть здесь люди хотят получить ваш какой-то ресурс. Так что мне с колодой, я не пойму. Вся перекрученная колода. Здесь они хотят получить ваш ресурс. Может быть, чтобы вы замолвили словечко здесь какому-то королю Пентаклей, которого вы хорошо знаете. Будут просить о помощи, о какой-то поддержке. У кого-то банально совет спросят, у кого-то в долг попросят, с кем-то договориться, что-то сделать. То есть здесь такие вот хлопоты будут с двумя женщинами связанные. Или там с ребенком посидеть, да, или там совет спросить, где лечить, куда везти. Так, что тут по звезде? Да, здесь опять вылез этот бывший мужчина из прошлого, которому все не имется. Здесь какие-то будут поползновения в вашу сторону. Но это впустую потраченное время, впустую потраченная энергия. Здесь вы расстроитесь, если вы увидите, если вы там пообщаетесь с этим человеком. Это не принесет вам никаких положительных эмоций. Ну, здесь будут какие-то претензии, понимаете, с его стороны. Либо, может быть, если это ваш бывший муж, и вы как-то пересекаетесь, детей-то отдаете ему, да, потому что здесь есть детская карта, то, что вы связаны с детьми, тут будут какие-то претензии, то, что ты их там плохо воспитываешь или что-то в этом духе. Здесь высшая сила говорит, не открывайся. Здесь человек просто хочет качнуть энергии, вы ресурсная, вы наполненная, вас все хотят загасить вас, чтобы ты сидела и не рыпалась, как все, тем более как бы бывшие. Поэтому, девчонки, не сливаем энергию, не открываемся, не расстраиваемся. Вы лучше всех у меня, вы у меня самые наполненные, самые позитивные, поэтому улыбнулась в ответ и, как говорится, пошла дальше. Так, дальше поехали. Что там у нас еще стучит, гремит, на пороге стоит? Ой, любовь, любовь, любовь. Ой, девчонки, кто-то тут загуляет и по тузу кубков влюбится. Если будет какая-то веселая вечеринка, веселое времяпрепровождение, девчонки, идите, потому что здесь идет как бы любовь. Здесь мужчина скучал, кто-то здесь тоже с разбитым сердцем. Даже выбор будет один молодой и второй молодой. Слушайте, ну десятка кубков всех обоих сведете с ума. Здесь получается так, что идут какие-то такие романчики, может быть, это курортные романы.
может быть и нет, но здесь будут эмоции, когда мы влюбляемся, мы всегда стройнеем, молодеем, расцветаем и наполняемся какими-то позитивными эмоциями. Так что, девчонки, надо, да. Я вам прописала любовь, пользуйтесь на здоровье. Тут два молодых любовника, два молодых жарких парня, кавалера ждут, чтобы расправить, да, свои горячие объятия, или как это там, что у меня... Ну, вы поняли, короче говоря, как это сказать. Не знаю я, какими словами. Кто понял, тот понял. Так, что еще у нас стучит, гремит, на пороге стоит? Давайте посмотрим, что у нас еще стучит, гремит, на пороге стоит. Здесь нужно будет пересмотреть окружение. То окружение, которое вас предало, которое вам причинило очень много боли и негативных эмоций. Это окружение будет пытаться с кулаками, да, с борьбой наладить с вами отношения. И здесь получается так, что вы уже кризис этот прошли, раны залезали. И опять же... Кто-то здесь просто по императрице очень влиятельный человек. И к вам не так просто подступиться. И здесь как бы будут опять лезть, да, дабы получить что-то с вас. Но по десятке мечей здесь, во-первых, род вас защищает. И от этих завистников... Вот они тянутся, ищут встречи, да, лезут с этими, со всякими ненужными разговорами к вам. И здесь вы как будто бы будете метаться. А может быть, начать общаться там с какой-то бывшей подружкой, которая по десятке мечей, да, предала или как-то сделала больно. Или еще там какие-то родственники, с которыми вы не общаетесь, которые гадости там про вас всякие рассказывали, сплетни собирали. То есть завистливые люди. Вот это вот как бы ключевое слово, девчонки. Обратите на это внимание. Здесь высшая сила говорит нет. Во-первых, ты опять как бы через какое-то время опять поругаешься с этими людьми по пятерке жезлов. Либо они тебя носом будут сталкивать, вынюхают что-то, да, и будут грязью поливать. Не надо, не подпускайте. Поздоровалась и прошла мимо. Не надо. Здесь вы мудрая душа, ресурсная, наполненная. И вот это вот всегда будет лезть к вам со всех сторон. Так, вы мне еще пишите в комментариях, я забыла сказать, про чистку от бессонницы. Девчонки, я вас услышала, но у меня давно есть заявка еще на чистку от головной боли. Мне сейчас тоже надо, потому что консультации тяжелые, а мне даже посмотреть свою чистку у самой себя даже нечего. Поэтому я хочу сделать такую чистку, совместить от головной боли, от бессонницы на земляного червя. Сейчас я попрошу мужа, чтобы мне накопал этих червей, и мы сделаем. Не знаю, когда прогрузится, интернет у меня очень плохой, я живу за городом, поэтому, девчонки... Ну, когда прогрузится, тогда прогрузится. Да, контент будет как бы не особо частый, потому что сейчас я отдаю все силы своему огороду, ну и, соответственно, личным раскладам. Так что, кому понравились советы от высшей силы, от карт Таро, ставьте лайки, пишите комментарии. Благодарю вас сердечно за ваши донаты, за ваше активное участие. Люблю. И до следующих моих видео. Пока.